На телевидении, как известно, существует практика так называемых подводок. Это когда следующий по очереди новостной материал предваряется короткой подводкой, объясняющей и мотивирующей суть его появления в эфире. Сегодня, когда собрался поснимать, таких заготовок было несколько. Дело в том, что о погоде начал говорить 3 дня назад, начиная с пятницы 24 ноября, когда был легкий морозец, когда деревья, опушенные снегом, напоминали Берендеево царство. Уже в субботу 25-го городской пейзаж напоминал какой-то приморский, влажный и сырой. Ну а сегодня, в воскресенье 26-го, ну сами видите, тогда же привел поговорку «Весна-осень, на дню погод в осень». Ну, подобрал какие-то соответствующие случаю подводки. Сегодня, когда перебирал их в памяти, понял, что они вряд ли пригодятся. Ну, например, там был факт о вомбатах. Вомбаты — это такие мишки, у которых, я прошу прощения, но так оно и есть на самом деле, так вот, у которых квадратные какашки. Оказывается, природа так устроена потому, что они, во-первых, долго сохраняются, и, соответственно, эффективно исполняют свое предназначение — метить территорию. В заготовках было упоминание манжерока. Напомню, в середине 50-х годов прошлого еще века инициативная группа ртищевцев обратилась с письмом в Президиум Верховного Совета СССР с тем, чтобы переименовать город Ртищево в город Манжерок. Тогда проходил фестиваль российско-советско-монгольской дружбы, и в частности мероприятия проводились в одном из алтайских поселков, который так и назывался Манжерок. Потом Эдита Пьеха споет песню еще про Манжерок. Ну а если ты, дружок, не приедешь в Манжерок, ну и так далее. В общем, все эти заготовки чувствую, да что значит чувствую, понимаю, что не пригодятся. Хотя, например, если в свое время прошла идея, Ртищево был бы переименован в Манжерок, представьте, как задорно звучала бы такая информация. Механизаторы Манжерокского района Саратовской области успешно ведут уборку зерновых культур, ну и так далее. А еще в подборке предварительных подводок к теме значился Ив Кляйн.
Ив Кляйн, французский художник, который все в тех же 50-х годах прошлого столетия организовал выставку пустоты. Да, выставку пустота, когда около 5000 посетителей выставки, а их первый день столько собралось, пришли, они обнаружили голые стены. Потом Ив Кляйн говорил, что это нематериальная живопись и так далее, и даже успешно свою пустоту продавал. Вот в воскресенье город Ртищево, ну не хочу сказать, что выглядит пустым, но чаще всего безлюдным, причем не только в такую погоду, как сегодня, но даже в хорошую. Но сейчас речь шла о другом, о том, что весна-осень, на дню погод в осень. Но такой подводки к видео так и не нашлось. Поэтому что есть, то и есть. Пока.